июне обилие цветов не меньше, чем в мае. Смотрите, какая красота. Все цветет. Вот, клематис. Вот он, красавец. Вот это дисканция. Утром, как красиво она цветет. Бесподобно. Пионы отцветают. Вот они, красавцы. Рядышком с розой. Месяц пионов, ирисов и начинающих роз цвести. Красавчики. Дёри. Белые. А запах идет бесподобный. Просто запах. Красота. Розовый пион уже отцветает. Ну, на смену идет роза. Это 3 метра розы у меня. Начиная с июня, по самую осень они цветет. И цветет куст без отдыха. Я варю варенье с этих роз. Очень пахучие розы. Видите? Вот они. Такой огромный клематис. Эти. Цветет. И пахнет желтенькая роза. Это вообще красавица роза. Бесподобная. Вот она. Целая. Такой. Красавчик. Какая роза ко мне. Какая красивая роза. Прямо внутри. Персианочка. Цветет красиво. Кусты розы. О, какой куст. Курильский чай. Огромный. Цветет как красиво. Курильский чай. Турецкая гвоздичка. Вот так цветет золотарник. Желтенький. Красиво там пионы расцвели. Бесподобно. Божественно пахнет. Так, белая роза цветет. Сиреневая. Такие. Вот они, красавцы. Розы. Бесподобные. Желтая роза. Вот. Кустик на улице у меня. Розочки. Ну, работают. Вот они, жучки. Красиво. А пахнут просто бесподобно. Пахнут как